Я отстаю от белой стаи, на четверти пути в закат, не совпадая, выпадая из чуждых мне координат. Что жизни путь всегда извилист, не раз мне пел сорочий хор, так принимая имя Финист, земной я принял приговор. Не зная правды о причине, поворотившей вспять судьбу, на сумеречной половине с самим собой веду борьбу. Должно быть, так Господь управил, что до загаданной поры при полном своде жестких правил непостижима суть игры. Но можно ли сбежать провала, одним крылом коснувшись дна, одним грехом, как кровью малой, за глупость заплатить сполна и продолжать свое движение сквозь облачный холодный дым к высокой области прозрения? Или провал необходим?